остыли реки, и земля остыла, и чуть нахохлились дома. Это в городе тепло и сыро, это в городе тепло и сыро, а за городом зима, зима, зима. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносят меня, и уносят меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Не пропустите грандиозную распродажу на Яндекс.Маркете 9 и 11 ноября. Товары со скидками до 80%. Количество каждого товара ограничено. Например, постельное белье аналог IKEA за 999 рублей вместо 2199 рублей. Всего в наличии 900 штук. Автокресло Union Bruno за 4699 рублей вместо 7999 рублей. Всего в наличии 450 штук. Носки Берчелли 10 пар за 399 рублей. Всего в наличии 750 штук. Для большей выгоды применяйте промокод. Первый промокод на скидку 500 рублей на первый заказ от 3500 действует только в приложении. Второй на скидку 300 рублей на первый заказ от 3000. Ну и третий на скидку 100 рублей на любой заказ от 3000 рублей. Приветствую вас, мои дорогие подписчики и те, кто случайно нашел мое видео в Ютубе, в Дзене или в Рутубе. Скоро Новый год. Я думаю, что если есть возможность и настроение, можно спеть, попеть какие-то песни новогодние. Хочу вам предложить одну из таких. Итак, называется она «Три белых коня». Давайте посмотрим. Здесь только аккорды, ничего лишнего. Тональность ля минор я вам предлагаю. Но на самом деле тональностью этой песни си минор, барре на втором. Ну, сыграем ее в ля миноре, в обычном, без всяких заморочек. Стыли реки и земля остыла. Предлагаю ритм играть шестеркой. Вниз глушим вверх, вверх глушим вверх. Если кто не знает, как шестерку играть, у меня на канале есть разбор этого боя. Можете найти, посмотреть. Просто заходите в плейлист, и там указаны все основные, значит, подборки видео. Итак, мы начинаем с ля минора. АМ, вторая на первом, четвертая, третья на втором. И играем шестеркой. Стыли реки, и земля остыла. Две шестерки. Идем дальше. Ж, соль мажор. Шестая, первая на третьем, пятая на втором. И чуть нахохлились дам. Один раз, одна шестерка. Потом С, А7. Делим на одну шестерку. С мы играем до мажор. Вторая на первом, четвертая на втором, пятая на третьем. Мы играем вниз, глушим. И А7, четвертая, вторая на втором. Доигрываем вверх, вверх, глушим вверх. Еще разок. То есть мы на одну шестерку играем два аккорда. С, С, 7. С, А7, вниз глушим и доигрываем на 7, вверх, вверх, глушим вверх. И дальше у нас ДМ. Первый на первом, третий на втором, вторая на третьем. Это в городе тепло и сыро. Две шестерки, потом АМ, тоже две шестерки. Это в городе тепло и сыро. Или можно это в городе тепло и сыро. То есть сыграть одну шестерку на эме. Это в городе. Потом F тепло и сыро. Либо два раза эм. Ну, с F будет красивей. F это барре на первом, третье на втором, пятое, четвертое на третьем. Потом ДМ. А за городом зи. Потом F мази, мази. И Е два раза. И потом припев. Давайте еще разок куплет повторим. АМ. Стыли реки, и земля остыла. Ж. Ищусь, нахохлились дома. С. А7. ДМ. Это в городе тепло и сыро. АМ. Это в городе. Ф. Тепло и сыро. ДМ. А за городом. Ф. Зима, зима, зима. Е два раза. И припев АМ.
носит меня и уносит. Итак, припев АМ. И уносит меня, и уносит меня. Потом ДМ. И уносит меня. Ж в звенящую снежную. С. Даль, А7 по половинке. С. Потом ДМ. Три белых коня. Эх, три белых коня. АМ. ДМ. Е. АМ. И еще разок припев. АМ. И уносит меня. И потом лучше ДМ. Носит меня. Потом Ж в звенящую снежную. С. А7. ДМ. АМ, Ф, Е, АМ, либо ДМ, Е, АМ. Видите, подходит и тот, и тот. Итак, еще разок аккорды припева. И уносит меня, и уносит меня звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня. Ф, декабрь, январь, Е и февраль, АМ. Лучше все-таки F, E, AM. Вот такие вот аккорды. В общем, второй куплет точно так же играется, как и первый, ну и так далее. Стыли реки, и земля остыла, и чуть нахохлились дома. Это в городе тепло и сыро, это в городе тепло и сыро, а за городом зима, зима, зима. Дэм. За городом зима, зима, зима. И припев. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня. Декабрь, январь и февраль и... Ну и так далее. Вот такая у нас песня. Большое спасибо за просмотр. Тренируйтесь. У вас обязательно все получится.